Если вы живете в Холливуд, Флорида, и у вас начал скрипеть паркет или ламинат, это не всегда из-за возраста пола. В климате Южной Флориды высокая влажность и постоянная работа кондиционеров. Если при укладке было неровное основание или нарушена технология, доска начинает двигаться, сначала это легкий звук в отдельных местах. Потом скрип усиливается, появляются люфты и изнашиваются замочки. Во многих случаях проблему можно устранить без полной замены покрытия. Если вы находитесь в Холливуд или рядом и столкнулись с такой ситуацией, контакты указаны в описании под видео.